Зачем встречаются друг с другом люди? Зачем они до паранойи любят? И как забыть то пасмурное утро, когда, захлопнув дверь, ты ушла? Знакомый клуб и все вокруг танцуют, но не я. Вспоминаю, как красиво тогда меня потерял. После не спеша становилось так хорошо, но цена душа. Ладно, я понял. Время пролетало в кайф, и музыка играла It's my